Папа, а можно мне пойти в лес? Нет, сынок, там очень темно. И там есть волки. Хорошо, папа. Как хочется в лес. Там же хорошо. Природа, всякие животные. Время спустя. Что? Да ё-моё, будильник уже задолбал трещать. Сейчас эти... Все, иди вон отсюда, будильник тупой. Достал уже. О, еще и мусор выносить. Да что ж такое? Ладно, покачаюсь чуть-чуть. 53, 54. О, устал. Ладно, нужно пойти вынести мусор. Как бы его еще не уронить, пока несу. Ой, вывалился. Надо поднять. Вот у нас мусорка стоит. В нее. Бам! Пока мусор. Оу, там лес есть. А я помню свою детскую мечту. Я хотел поехать в лес. У меня, в принципе, есть вот такой джип, который я недавно купил. Типа он решил просто поехать в лес жить. Так, надо собрать все необходимое и выдвигаться. В дороге. Ох, музон какой наслаждающий. Юху! Ура, я в лесу. Тут есть какой-то склад, что ли. И что тут делают валуны? А, ну да, это ж лес. Так, все, радио выключаем. Все, машину закрыл. Ну, в принципе, ее можно вот такой оставить. Так. О, тут уже чей-то дом есть. Я хочу пойти посмотреть. О, тут уже есть кровать. Воу. Я надеюсь, это не чьё-то, и я типа... Опа-на. Да оно настоящее? Ой! Ух, оно настоящее! Оно настоящее! Это оружие настоящее! Ух, ё-моё. Оно настоящее! Походу, тот, кто тут жил, был разбойником. У меня тут и револьвер лежит. И вот снайперская винтовка какая-то 90-х годов. Револьвер из таких же. О, это по кайфу. Так. Тут еще на улице, наверное, чтобы прохлаждаться, вот так сидеть. Ну, нормально. Так, а что это за диск? Вообще ничего не слышно. О. Напоминает музыку из GTA 5. Типа сейчас 2058. Так, я тут немножечко погулял, посмотрел местность. Он там мусорку нашел. И заодно лежащие в ней трупов. И полицейскую машину. Походу Походу это убежище не просто охотника, а каннибала или кого-то еще. В любом случае, я хочу забрать оружие, хотя... Я могу, в принципе, тут расположиться, жить. Музычка понравилась, прикольненькая. Так, ладно, надо поспать. О, кайф, тут будильника нет. Ой, да ё-моё. О. Опять я свалился с кровати. Да что будешь делать?
О, музыка. Она еще осталась. Удивительно. Что ж, давайте попробуем. А, кстати, я же еще не посмотрел, работает револьвер. Работает ли револьвер? О, тоже настоящий. Кстати, выстрелов я уже не пугаюсь почему-то. Хотя я тут первый день. Так, теперь я хочу пойти посмотреть. Это что такое? Не видел никогда таких в лесу. Что это за машина такая? Турель какая-то. Ну-ка. Она снайпер. А, это снайперка типа. Турель снайперка. Окей. Так, а на складе... На складе, походу, патроны. Окей, будем знать. Так, я хочу пойти посмотреть, как там полицейская машина. Ну и вообще, в принципе... Опа, мусорка. Пистолет. Так, ну, живется она тут... О, ё-моё, крови сколько. Лучше бы я не заглядывал. Так, ну тут есть полицейская машина. Да, сесть в нее можно, но это будет... О, это что? Как ее так разбомбило жестко? Эта дверь закрыта. Эта дверь закрыта. Это открыто. На водительское сиденье, походу, закрыта дверь. А что если я... Не получится. Так, ладно. Артефакт. Этот тупой нафиг. С чего бы начать? Конечно же, с этого. Так, я хочу пойти поохотиться на кое-кого. Я уверен, что эти гоблины тут должны быть. Не гоблины, а кое-кто. Так, они должны быть где-то тут. Я их должен найти. Это что? Что это было? Чё за... Окей. Вот они. Вот они. Походу, тот, кто жил в этом доме, он как раз-таки на них и охотился. Чтобы истребить всех. Отвалил от меня. На, получай. Фух. Турель мне хорошо помогла. Так, а тут же еще надо пропитание найти. Так, нам надо еще еды найти. О, тут грибы растут. Что-то это не гриб какой-то. А, это повязка. О, гриб. Ну-ка. Попробуем. Вкусный, невкусный. О, нормально. Так, возьмем его с собой. После того, как он собрал все грибы. Так, все, я там пособирал немножечко грибов. О, а это еще что? О, я, кажется, понял, для чего это. Ура, жрать. Грибочек, вкусный, вкусный. Гриб. Запьем. О, вкусно. Вообще как. Гриб. Ням. Ой, это на обед. Ой. Грибы, походу, слишком вкусные были. Ой. Ой-ой-ой.
А где кусты? Не. О, еле отпустила. Все-таки не надо было эти грибы есть. Ой, еще и тошнит, ё-моё. О, а это что за шприцы появились? О, они помогают от отравления. Кайф. Музончик. Вечер. Пора курить. Хорошо. О, кайф. О, даже спать захотелось. О, дождь. Блин. Ладно. Все, надо поспать. Да что ж такое, не спится. Ой, наконец-то. Жить в лесу это хорошо, никто тебя не трогает. Никто не заставляет тебя выносить дурацкий мусор. Его тут и нету. Шо, только в город там закинуть вот эти бутылки. Хотя эти бутылки жру вместе с содержимым. Ладно, один грибочек откушу. Так, лучше бы... я больше не буду есть грибы. Выкину их нафиг. Все, валите отсюда. Грибы. Не люблю грибы. Все, валите. Я думала, они вкусные. Так, пойдем посмотрим, что на складе. Может, там что-то появилось. Так, пойдем посмотрим, что на складе. Так, привет, Урель. Спасибо, что помогаешь и защищаешь склад. О! Вау! Это какой-то необычный лес. Тут все появляется, что ли? Тут только в уголке было парочку магазинов. А теперь тут вон и на винтовку, и опять же вот эти же. Какой-то волшебный лес. Ладно, побегу обратно. Ой, фу, эти провоняли. Тела провоняли. Не спрашивайте, откуда. Вот туда это. И вторую потянули. Оп. Закинули. Так, теперь нужно где-то отрыть молотов. Так просто, серьезно. Теперь, мне кажется, надо валить. Добавлю еще одного. Надеюсь, хватит. Нет, этого не хватит. Ух, ё-моё! Там все бомбануло. Уф, колеса полетели. Там точно ничего не осталось. Блин, надо потушить. Опять же не спрашивайте, откуда. Фух, наконец-то. Что это было? Ладно. Простите, не удержался. Все, теперь пойдем. Так, я хочу съездить. Так, сначала вот это. Сначала вот этого бахнем. Так, теперь можно за руль. Так, теперь можно за руль. Включаем музончик и с кайфом едем. Так, надо еще и выехать отсюда.
проехать легко, а выехать нет. Все, поехали в город. Все, едем. О, вот и город. Все, заезжаем. Так, мне тут нужно найти магазин, где я смогу купить себе новое, что-то новенькое. Так, о, вот и магазинчик. Такой скромный. Так, здорово, мужик. Мне нужно что-нибудь автомат какой-нибудь. У тебя есть что-нибудь наподобие? О, я смотрю, есть. Сколько? 200? Да без проблем, сейчас. Все, нас забирай свою 200-ку. Я пошел. Все, до свидания. Кретин. Разговор, блин, с ним долго. Так. Есть нормальная музыка? Да что? О, вот это нормально. Поехали. О, вообще кайф. Нарушаем правила, ездим как хотим. Оп. Все, мы приехали. Машину закрыл, а главное потом опять выехать. Да, ну и колеса грязные. Да, кровь не поменялась. Не исчезла ничего. О, куда она исчезла? Ладно. Всех приветствую сегодня. Ой. О, турель стоит. Так, все, надо бежать скорее до дома, а то скоро кое-кто придет. Ой-ой, они пришли. Вам хана. Где они? Вот они! О, это еще что за мутант? Я его не увидел за деревьями. Что это за мутант? Ладно, пока что с прислужниками справимся. Расправимся с его прислужниками зомби. На, получай, ты меня не заразишь, тварь. На, размозг башки. Разнос башки. Ой-ой, патроны. Бам! Где он? А вот и ты, тварь. Ой-ой, он близко. Ладно, придется автоматом мочить. Ой-ой, я застрял. О, он сквозь деревья проходит. Это мутант, Рили. Это реально мутант. Он через дерево прошел. Язык заплетается аж. Где он? Где? А, вон. Сейчас я тебя убью. Ха, споткнулся. На, получай. На. Фух, еле справился. Фу, это было тяжело. Но я справился. Ну, если вам понравился этот видеоролик, поставьте лайк и подпишитесь на канал автора. Всем хорошего настроения, всем пока-пока.